человеку за всегда-то. Это я не заикаюсь, просто я хочу усилить это слово. Поэтесса Юлия Зазимка. Добрый вечер. Долго рассказывать не буду, но театр в моей жизни присутствует. Я человек влюбчивый и влюблялась в детстве в театр юного зрителя, потом влюблялась в театр Советской Армии, потом очень много лет влюблялась в театр Образцова. И так сложилось, что и спектакли смотрелись по очень большому количеству раз, и уже артисты были прям как родные, всегда преклонялась перед этой профессией. И первое стихотворение, которое я хочу прочесть, называется «Талант». Талант дается неравномерно. Кому-то отсыпано полной мерой, кому-то скромно, не больше горстки, а кто-то все унесет в наперстке. Но есть и те, кто без сна и хлеба подставили плечи свои под небо и держат купол весь этот синий. Талант огромный, а им по силам. Нечасто встретишь атлантов этих, таких могучих, счастливых, светлых, тех, кто в душе безо всякого ссора, те, кто надежда, и те, кто опора, те, кто для наших сердец спасение, как чудо, как исповедь воскресения атланту, которым талант по силам. Спаси вас Бог и от всех спасибо. Крылато сердце у артиста, оно на вылет, на износ, то разудалое до свиста, то беззащитное до слез, какой-то самой главной ролью, наполненное до краев, оно безбрежной любовью других одаривает вновь одно на всех. Костром под ветром оно в себе огонь хранит, тот трепетный и нежно-светлый, который вечностью горит. Кто скажет лицедейство лживо, тот на мечту махнул рукой, ведь у артиста сердце живо своей крылатостью такой. Не сыпьте соль на снег, ему не то что больно, он должен сам уйти. Немного погодя, сиротская зима у нас первопрестольной кончается всегда победою дождя. Соленых слез зимы Москва не замечает, она вообще к слезам относится, смеясь. Смотрю на рафинад в остывшей чашке чая с подтаявшим снежком, прослеживая связь. Снег, не простясь, уйдет, не солоно хлебавши. Не сыпьте соль на снег, все это ни к чему. Мой город без него, продрогший и уставший, как бестолковый стих, ни сердцу, ни уму. Шел мужчина мимо зданий, жал билеты в кулаке. Как на первое свидание шел, волнуясь налегке, может, с дочкой, может, с внучкой. Сразу так не разглядеть, он держал ее за ручку, чинно шел спектакль смотреть. Ухмылялся и гордился сам собой, что говорить. Вот, с работы отпросился, чтобы с ней в театр сходить. Взял в буфете бутербродов, соку взял и взял конфету. Он в театре не был вроде со своих, со школьных лет. Эх, сыграйте лицедеи после третьего звонка так, чтоб души потеплели, не согретые пока. Зритель плакал и смеялся, бил в ладоши, не жалел. Он впервые испугался, он впервые оробел. По щеке светло и ярко, затуманив лишь глаза, прокатилась, как подарок, неожиданно слеза. Он не плакал, видно, с детства. Сильный в жизни был мужик, хоть бывало ныло сердце, поддаваться не привык. Виноватый устал,
щурясь на включенный свет, и что-то в глаз сказал, попал, а платка в кармане нет.